Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня в рамках проекта «День студента» мы представляем наш институт. Меня зовут Руденская Елизавета. А меня Проворов Иван. Ты знаешь, Ваня, еще будучи ученицей 6 класса, придя в наш институт на рождественский фестиваль, я была настолько поражена этой творческой атмосферой, которая царит у нас в вузе, что к концу 11 класса у меня не оставалось никаких сомнений, куда поступать. А я долго сомневался, но в итоге понял, что принял правильное решение. Чувашский государственный институт культуры и искусств – динамично развивающийся творческий вуз. Я люблю наш институт, потому что у нас есть под рукой свой учебный театр. В Институте культуры и искусств становятся королями и королевами сцены. институтта илемле вредникинтем жингирададов. Я люблю институт культуры, потому что здесь у меня есть все возможности для реализации моих творческих целей. Я люблю свой институт, потому что здесь поют. Дорогие друзья, сегодня наша программа посвящена Чувашскому государственному институту культуры и искусств. 2019 год объявлен в России годом театра, и поэтому мы сегодня начинаем знакомство с нашим институтом именно с кафедры актерского мастерства и режиссуры. И у нас в студии заведующий кафедры, заслуженный работник культуры Чувашской Республики Лия Васильевна Чернова. Здравствуйте. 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 Да, действительно, наша кафедра была основана в 2000 году, в год, когда открылся Институт культуры здесь у нас в Чувашии. Если раньше группы для профессиональных театров в Чувашии готовили в московских театральных вузах, это театральное училище имени Щепкина, институт имени Луначарского, то сейчас такая возможность есть подготовить студентов уже здесь у нас в республике, в нашем институте. У нас наша кафедра готовит студентов по двум направлениям. Одно направление – это специальность, которая называется актерское искусство. Они получают диплом, в котором написано «актер драматического театра и кино». А второе направление – это режиссура театрализованных представлений праздников. И, дорогие друзья, хочу заодно и заметить, что ведущие нашей сегодняшней программы – студенты именно этого направления подготовки – режиссура театрализованных представлений праздников. Ну и надо сказать, что в 2005 году состоялся первый выпуск. Это были студенты, которые стали актерами театра юного зрителя имени Сеспеля. Второй выпуск состоялся для Русского драматического театра. Художественным руководителем стал народный артист Советского Союза Валерий Николаевич Яковлев. Следующая группа была выпущена в 2007 году. И эта группа была группой Валерия Николаевича Проворова. Сегодня это актеры Чувашского государственного экспериментального театра. Кстати, мы можем сейчас посмотреть на экран и увидеть, в каких театрах работают актеры, которые закончили наш институт. Да, чуть ранее мы могли уже это видеть. Лия Васильевна, чем сегодня живет наша кафедра? Расскажите нашим зрителям поподробнее. Кто сейчас обучается? Сейчас обучается группа студентов, которые заканчивают специальность актерское искусство, и они станут работать в Чувашском драматическом академическом театре имени Константина Иванова и в Русском драматическом театре. В этих группах работают профессиональные преподаватели. Один из них профессор нашего института, народный артист Российской Федерации и народный артист Чувашской Республики Николай Данилович Григорьев. Художественный руководитель актерской группы всей – это народная артистка Чувашской Республики Лариса Владимировна Родик. Ее мы все хорошо знаем. И она работает очень давно и практически со дня основания института ведет у нас предмет «Сценическая речь». У нас она тоже ведет. Да, и причем она достаточно строгая, требовательная, но вместе с тем очень дает хороший тренинг и профессиональную подготовку. Да, конечно. Поэтому потом, когда бывшие студенты
становятся актерами, выходят на сцену, они не забывают о ее тренингах. Они готовятся к каждому своему выходу на сцене, повторяют скороговорки. Что вы там еще делаете? Речь-двигательные, Упражнения. разминка, массаж, дыхательные упражнения. Занятия спорткой. Да. Все. Да, и направление подготовки, режиссура театрализованных представлений праздников, как я уже говорила, эти люди становятся организаторами массовых мероприятий. Это и корпоративы, это и праздники, такие большие праздники, как День города, День республики. Общие торжества, да. Они работают в дворцах культуры города и республики, они работают в детских центрах творчества детей и юношества, являются организаторами всевозможных мероприятий. Ну, у вас, наверное, тоже какие-то свои планы, да? Разумеется. Ну и, наверное, чтобы было понятнее нашим зрителям, как идет процесс обучения, мы можем показать наш видеосюжет. А репортажи с места событий у нас ведет Лысова Александра. И передаем ей слово. Здравствуйте, дорогие друзья! Сейчас мы с вами узнаем, почему режиссеры театрализованных представлений, праздников и актеры поступили именно в наш институт. Всем добрый день! Сегодня 12 марта, и впервые у нас зачин приобретает новую форму. Я еще с детства мечтал стать режиссером. Мне очень нравится эта специальность. Я люблю создавать какие-то особые проекты. И чтобы люди несли определенный посыл, всегда нужен режиссер. Потому что мне нравится воплощать истории на сцене и делать мир на сцене живым. Скажите «Р», скажите «Д», скажите «Р», «Д», «П», «П». Мне всегда нравилось смотреть на работу актеров, и я всегда думал про то, как тяжел труд режиссеров, и именно поэтому я пошел на режиссуру театрализованных представлений и праздников, чтобы, в принципе, воплотить все свои фантазии, мечты в реальность на сцене. Я поступила на эту специальность, потому что мне хотелось всю свою творческую энергию именно куда-то влить. Не просто выкинуть, а именно вложить куда-то, которое мне действительно пригодится в будущем. Что больше всего тебя привлекает, что тебе больше всего нравится во время учебного процесса? Мне нравится работать над отрывками, над ролями своими, над персонажами. Мы это все вместе обсуждаем, потом мы репетируем самостоятельно, приходим на паре, все это показываем. И нам делают замечания, вот ты тут не прав, там не был не прав, здесь молодец, и ты это усваиваешь и изменяешь на следующую пару. Мы тщательно работаем над какой-либо из определенных ситуаций и пытаемся найти правду жизни человека. И это действительно очень интересно и познавательно. Настя, куда ты мечтаешь пойти работать после того, как закончишь вуз? Конечно же, в Русский драматический театр, потому что у меня там работают педагоги, они меня учили, они будут меня дальше наставлять, поправлять, помогать. Мечтаю работать в театре. В каком? Да неважно в каком. Главное, что театр. И все. Можно даже не обязательно театр, можно в кино. Какая разница? Вы создаете культуру. Лия Васильевна, мы поговорили о выпускниках, поговорили о студентах. Что насчет абитуриентов? На какие специальности можно будет поступить в этом году? В этом году мы будем набирать студентов, которые захотят стать актерами театра юного зрителя. И поэтому это будет актерский курс. И, конечно же, мы будем набирать опять режиссеров театрализованных представлений и праздников. На этом направлении подготовки режиссуры театрализованных представлений и праздников есть очное отделение, есть заочное отделение. Поэтому выбор большой. И, наверное, тут стоит упомянуть о том, что мы проводим День открытых дверей. Следующий День открытых дверей будет 6 апреля. И можно прийти и посмотреть очень интересное театрализованное представление, в котором все наши студенты принимают участие. Причем не только нашей кафедры, но и всех направлений подготовки нашего института. Ну а сейчас мы хотим, наверное, вам, дорогие зрители, показать репортаж о том, каким был прошлый день открытых дверей в нашем институте.
Сегодня в Чувашском государственном институте культуры и искусств посвящение в студенты. И с вами Александра Миллер, твоего сердца киллер. Здравствуйте, здравствуйте. А вы не подскажете вообще, кому сюда пришли? Какой у нас сегодня праздник? Я знаю, что сегодня проводят посвящение студенты. Вы знаете такой фильм «Пираты Карибского моря»? Знаю. Конечно. Да? Да, конечно. А что вы вообще можете о нем сказать? Это комедия или драма? Это мелодрама, ребят. А кто главный герой? Знаешь, что актер Джонни Депп. А у нас какой актер? А у нас Ваня Кривдин. Джонни Депп. А как его зовут в фильме? Воробей. Джек Воробей. А вы пришли смотреть на этот концерт? Нет, я домой ухожу уже, там не... А, домой уходите? Ну ладно, мы тогда уж пошли, до свидания. Капитан Блэк, кто? Блэк. А вы кому пришли? У меня дочь поступила в институт. В факультете в режиссерское отделение. О, здорово, я тоже там учусь. Мы знакомы. Привет, как тебя зовут? Ваня. Ваня, меня зовут Саша. А ты любишь пиратов? Да, наверное. А пираток? Да. А я тебе нравлюсь? Да. Я красивая? Конечно. Ой, спасибо. Мой братан. А кто здесь самый красивый? Это девочка. Все люди куда-то идут. Вы не знаете, куда они идут? Знаю, это посвящение в первокурснике. Скажите «Р». «Р». Скажите «Т». Т. Скажите «Р», «Т», «П», «П». РТ, ПП. А здесь что интересного будет? А вы пройдите и посмотрите. Спасибо. Будет весело, вы хотите сказать. Я не знаю, я ожидаю, что меня чем-то удивят. Я пират. А я нет. Ты мой брат. А я нет. Спасибо. Рад приветствовать вас на борту нашего лайнера. Каждый день мы тонем в море чужих страстей. Были люди, стали копии на людей. Плачет в небе ангел и не несет вестей. Значит, мы не станем легких искать путей. Я поднимаю паруса, люблю канаты. Зачем нам ждать чуда у чужой земли? Сам себе как капитан я даю команды. Зачем нам ждать чуда у чужой земли? А я напоминаю, что в студии находится Чувашский государственный институт культуры и искусств. Вот так красочно, друзья, проходит у нас мероприятие в ВУЗе. Как известно, многие из них проводятся в учебном театре. О работе концертного зала Чувашского государственного института культуры и искусств нам расскажет его заведующий Рустам Алимжонович Саидкулов. Привет, ребята. Здравствуйте. Привет, привет. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Очень Рустам приятно. Алимжонович, у нас сразу же к вам вопрос. Почему двойное название? Учебный театр и концертный зал. Да. Ребята, вы правильно подметили. Знаете, многие уже задают данный вопрос. Вот это второе название у нашего заведения, у нашего учебного театра появилось совершенно недавно. А все началось 2 года назад, когда наш учебный театр наконец дождался и приобрел замечательное световое и звуковое оборудование. Вот именно в тот момент наша площадка начала преображаться. Наша площадка начала привлекать на нашу сцену дополнительные коллективы не только из города, творческие коллективы, но и со всего региона.
Вот именно здесь мы взяли вот этот старт, и теперь мы взяли такое название «концертный зал». То есть, конечно, учебный театр. Куда же вы в нашем вузе без учебного театра? Потому что там занимаются студенты, Все верно. проходят занятия, пары. Конечно, без этого никуда, но мы находим время, чтобы принять гостей на нашей площадке, чтобы ребята показали весь свой творческий потенциал, потому что мы это можем, и мы можем принять наших коллег на нашей площадке. Ну и, конечно, я думаю, сейчас надо рассказать, почему же все-таки концертный зал мы утверждаем, да, укрепляемся. Да. Буквально неделю назад мы завершили обновление, у нас произошел ремонт, мы обновили сценическое покрытие, и теперь у нас профессиональное сценическое покрытие, и сейчас я думаю, что каждый факультет нашего вуза будет рад, что мы обновляем занавес, обновляем нашу одежду сцены, и вот этого мы ждем. Вот мы поэтому теперь концертный зал, потому что мы подтверждаем свою мощь. Я знаю, что вы стали практиковать новую форму традиционных мероприятий. Вы новогодние елки и масленичные гуляния заменили квестами. Что за новый формат и какова реакция людей на привыкших к стандартным хороводам? Вот это вот правильно, да, хорошая тема. Совместно с нашими педагогами, совместно с нашими студентами получилось наконец-то ввести новую форму проведения этих мероприятий. Квестовая программа. Наш учебный театр данный позволяет, чтобы на нашей площадке мы смогли встретить большое количество участников. Участники это принимают с большим весельем, я скажу так. Да. Действительно. Дети. Да. Новогодний квест, который прошел у нас в декабрьские праздники, принял на нашей площадке, в принципе, сейчас я вам скажу, около 500-600 человек. Это очень большая цифра. Ребята проходили квест в национальной тематики по сказкам Да, все верно, все верно. И, в принципе, хочу сказать, данные ребята посетили уже и, конечно, масленичную программу, которая проходила у нас на территории института. Также проходил он в квестовой программе. Программа была очень разнообразная. Ребята у нас покатались и на лошадях. Ребята покатались у нас из горы. Ребята поели горячих блинов с вкусным фруктовым чаем. И, в принципе, все уходили довольные и обещали, конечно, вернуться к нам еще на наши программы. А программ у нас будет много, потому что мы понимаем, что людям это интересно. Новые формы они всегда привлекают. Ну, вы со мной, наверное, согласитесь, да? Как молодежь. И поэтому... Я думаю, сейчас нынешним детям это, в принципе, интереснее. И слово, когда они слышат слово «квест», конечно, то сразу для них какие-то испытания, все. И мы сами непосредственно принимали участие в этих мероприятиях и видели горящие глаза детей. Да, я думаю, что в дальнейшем мы... Если будем, мы будем работать совместно, большим нашим коллективом, дружным, и вот это привлечет к нам еще побольше наших будущих абитуриентов, которые придут к нам на мероприятие и скажут: вау, тут круто, мы здесь придем не только веселиться, мы сюда придем еще учиться. И, в принципе, я думаю, нас ждет успех. Рустам Алимжонович, вот мы начали говорить о студентах. Во всех этих мероприятиях принимали участие студенты, мы также принимали участие в этих мероприятиях. И мы хотим представить еще один творческий проект, в котором тоже принимают участие наши студенты. Это студенческое телевидение Чкики ТВ. Вы являетесь руководителем данного проекта, поэтому расскажите нам, как зародилась идея этого проекта, с кем вы ее начинали. В общем, мы хотим знать все. Студенческое телевидение. Ну куда же? Вот мы опять возвращаемся к чему? Возвращаемся к истокам. Ну куда нам без наших студентов? Именно благодаря студентам мы сможем донести до всей массы ребят, которые у нас обучаются, ту или иную информацию. Так как наш вуз все-таки очень творческий, и мероприятия у нас проходят, вы сами знаете, ребят, да, каждый день. Очень часто. Праздник каждый день. Это лозунг, да, нашего института. Вот. Праздник каждый день, и причем не по одному празднику, не по одному мероприятию, как и конференции, и творческие какие-то концерты и так далее и тому подобное. Поэтому мы давно уже думали,
что нужно развивать данное направление, нужно создавать свое телевидение. Сейчас это, как говорится, в тренде, сейчас это интересно. Конечно, сложно. Сами, ребята, вы знаете, вы сами в этом участвуете. Да. Да. Это сложно найти ту команду, которая будет грамотно нести данную информацию, ту команду, которая будет грамотно создавать сценарии, писать, прописывать. Но мы с вами развиваемся, и, в принципе, самая главная задача привлечь студента вот к этой творческой работе, потому что это еще одна самая главная творческая работа, которая позволяет развиваться в разных направлениях. Вот. В принципе, я думаю, надо рассказать, что... Непосредственно о проекте. О проекте. Что делает наше студенческое телевидение? Знаете, я хотел, наверное, начать с того, что почему же мы все-таки так развиваемся? Не секрет для многих, для нашей команды точнее, что мы закупили недавно новое оборудование, которое позволит нам делать хорошие, качественные репортажи. Правильно, да? То, что у нас есть свой канал на Ютубе, то, что у нас есть своя страница, как ВКонтакте, в Инстаграм. В Инстаграм, да, аккаунт есть, где мы выставляем всю информацию, которую мы успели запечатлеть, которую мы успели отработать и выставлять ее именно в эти аккаунты. Стараемся как можно чаще. Все верно. Ну, наверное, в первую очередь, для чего нужно студенческое телевидение? Не зря мы говорили в начале нашей беседы, что у нас есть свой учебный театр. Да. Учебный театр, который на своей площадке раскрывает много разных мероприятий наших студентов. Ведь там проходят дипломные работы, там проходят различные конференции. И, к сожалению, то, что у нас так очень много мероприятий, наши студенты не успевают посетить данное мероприятие, так как они находятся на другом мероприятии. Да? И благодаря данным... Студенческому телевидению. Да. Они зайдут узнать. на наш канал в Ютубе, посмотрят всю информацию. Сейчас у нас есть очень главная рубрика, очень важная рубрика, где мы наших студентов знакомим с нашими педагогами. Да. Так как у нас каждый год, естественно, появляются первокурсники, новые студенты, им очень сложно, и, естественно, нам нужно их познакомить. Ну, просто привести в кабинет, сказать, знакомьтесь, вот этот педагог, он ведет тут дисциплину. Это неинтересно. И времени не найдется. А вот когда мы приведем, когда наш студент зайдет на канал, он увидит... Он узнает больше от преподавателей. И, кстати говоря, раскроем уж небольшую тайну, или, для тех, кто еще не видел пока, что мы узнаем наших преподавателей в этой рубрике не просто как преподаватели, то есть ученая степень, все, что мы знаем о них именно в ВУЗе, в учебное время, а мы их раскрываем еще и как настоящих людей, самых друзей. Все, что скрыто за место работы. Мы говорим с ними. В общем, мы ждем вас на нашем YouTube-канале. Посмотрите, эта рубрика проходит очень интересно и весело. Какие еще рубрики у нас есть? Если я не ошибаюсь, эта рубрика называется «Беседа-шоу», да? «Беседа-шоу» — это... «Беседа-шоу» — это у нас общая, так скажем, наша передача. Передача включает в себя уже некие рубрики. Вот одна из этих рубрик у нас как раз-таки, где мы знакомим педагогов с нашими студентами. Я думаю, что со временем мы будем развиваться, мы будем открывать какие-то новые дополнительные рубрики, потому что ребят это заинтересовало. Ребята хотят себя попробовать себя. Кто-то хочет в качестве сценариста, кто-то в качестве визажиста. Да, понимаете, вот он просто, ребята хотят стать частичкой команды. А это самое главное. Ведь мы еще раз показываем, что в нашем вузе учатся талантливые ребята, и мы хотим показать, что не зря говорят, если есть команда, есть успех. И вот благодаря тому, что у нас есть такая команда, у нас есть успех во всем. У нас открылось, студенческое телевидение у нас открылось буквально в 2018 году. Да, в ноябре. В ноябре месяце. Но мы уже набрали обороты. Нас смотрят наши подписчики. К сожалению, у нас, может быть, не так много подписчиков, но они есть. Это уже хорошо. Вот. Благодаря вот этой слаженной работе у нас появились новые проекты, которые мы проводим в нашем учебном театре. Ведь это же не работа одного человека, это работа команды. Вот благодаря вот этой работе студенты выходят из нашего института настоящими профессионалами. Если не секрет, сколько в команде у вас человек? На данный момент у нас 6 человек.
Да, 6 человек. да, все верно. Но я думаю, что сейчас уже учебный год, он завершается, ближе уже к завершению. Сейчас у всех сессий, там у всех экзамены начнутся. Сентябрь, новые плоды, новые студенты. Естественно, будет у нас развиваться телевидение. Кто сейчас входит в эту команду? Какие должности у нас есть? Уже говорю, у нас сейчас вы немножечко расскажете, почему я так говорю. И кого мы ждем в следующем году? Я думаю, что надо начать, Елизавета, с тебя, потому что ты являешься нашей главной ведущей. А также у нас есть наш человек-репортер, который ведет Инстаграм, берет различные репортажи Александра. Да. Мы ее называем, у нас свое название. Александра Миллер, твоего сердца киллер. Все верно. А я знаешь, что хочу сказать, Елизавета? Если мы сейчас расскажем, людям будет неинтересно. А пускай они зайдут в наш канал. А вы зайдите и посмотрите. И заодно подпишитесь. И заодно подпишитесь. Рустам Алимжонович, мы будем развиваться. Мы будем развиваться. Мы телевидением. Ждем к нам всех ребят, которым интересно творчество, которым интересна культура. Скоро новый учебный год. Приходите в наш институт, попробуйте себя, покажите себя. Вы в любом случае найдете у нас столько различных направлений. И социально-культурная деятельность, и режиссура, и актерское мастерство, и вокал, и хореография. Ребята найдут себя, найдут обязательно себя в этом направлении. И, в принципе, ребята, я думаю, вы, вот честно скажите, вот сейчас на все эти камеры, вы же не пожалели прийти к нашему институту? Нет, совсем нет. Нет. Вот поэтому, я думаю, каждого нашего студента, которого можно спросить, он скажет, я не пожалел, потому что он нашел себя. Да. Видите, даже в нашей маленькой, вернемся к GKK TV, да, маленькой команде, каждый нашел себя. Да. Ну что ж, спасибо, Рустам Алимжонович. А прямо сейчас сюжет про студенческое телевидение GKK TV. Здравствуйте, дорогие друзья! Это «Беседа-шоу». Мы снова в эфире. Меня зовут Руденская Елизавета. Мы начинаем. Мы находимся в поиске. И как один из результатов нашего поиска, встречайте в нашей студии новый член нашей команды Иван Правдин. Сегодня в нашем институте проходит фестиваль-конкурс «Межкультурный диалог». И давайте скорее же проникнемся атмосферой этого мероприятия.
В нашем институте есть возможность для реализации своих творческих задумок. И у нас в гостях студентки второго курса направления режиссуры театрализованного представления праздников Юлия Рыбакова и Любовь Простова. Здравствуйте. Девочки, привет! Привет! Привет, Лиза. Расскажите привет, Ваня. нам о проектах, участие в которых вы приняли. Юля, ты у нас принимала участие во Всероссийском форуме Таврида. Расскажи нам поподробнее, что там было, с каким проектом ты поехала, что там проходило. В общем, мы хотим знать все. Я с удовольствием об этом вам расскажу, поскольку это самый крутой форум для творческой молодежи нашей страны. И я считаю, что каждый человек, который связан с искусством, особенно молодежь, будущее нашей страны, должен поехать на этот форум. Я узнала об этом форуме через соцсети. Непременно захотелось отправить заявку, и вот это случилось. В прошлом году я ездила на этот форум. Он проходил в Республике Крым на берегу Черного моря. Как называлась ваша смена? Моя смена называлась «Народная». Объясню, почему. Я учусь на режиссера, так же, как и вы. Да. И мне очень интересна организация данного форума. И я очень люблю народную культуру, и в будущем планирую организовывать фестивали народного творчества, но не только. И вот, поэтому любовь к народной культуре и любовь к режиссуре, и я оказалась на данном форуме, на народной смене вместе, которая объединила народников со всей страны. Какие сложности были при отборе на данный форум? Так, это очень интересный вопрос. Потому что, поскольку это самый популярный форум для творческой молодежи, заявок было много. 17 человек на место. Это очень много, да. Вот. Нужно было пройти несколько этапов отбора и там записывать видеоролики, представить себя, что я достойна быть на этом форуме. И вот, пройдя все отборы, я прошла. И оказалась на этом форуме. Планируешь ли ты поехать на этот форум в следующем году? И что тебе дал опыт в прошлогодний? Конечно же, я хочу попасть на этот форум еще раз, тем более этот год театра, а я будущий режиссер, тем более это будет юбилейная смена Тавриды, там будут самые лучшие режиссеры нашей страны, как спикеры, и вот я вас тоже призываю отправить заявку, так как вы тоже будущие режиссеры, и нам всем... Всей кафедры отправим? Да, всей кафедры отправим, и я думаю, будет здорово, если мы все туда съездим. Этот опыт дал мне очень многое, поскольку я познакомилась с очень творческими ребятами со всей страны. У меня теперь столько знакомых. И самое интересное, что все вот люди, которые вот известны, например, Александра Пермякова, руководитель народного хора имени Пятницкого, и многие другие, я с ними могла просто подойти и поговорить, вот как с вами. И я могла спросить их о чем угодно. Они также посещали с нами все лекции, давали нам советы, проводили мастер-классы. И меня очень заинтересовала тема театра Петрушки. То есть там приезжал Всеволод Мизенин, руководитель театра «Попи мошенники» из Санкт-Петербурга. Вот, он нам показывал спектакли. Я просто влюбилась в этот жанр. И я подошла, говорю, можете мне показать, как у вас там вот это все устроено? Покажите ваши куклы. Он мне, да, конечно, сдалась. Там, в общем, такой театр такой маленький, передвижной. В общем, я в полном восторге. И я очень хочу тоже заняться этим, изучить эту тему и продвигать ее здесь, в Чувашии. Как я слышал, это был грантовый форум. Как ты думаешь, созрела ли ты для своего проекта? Да, я считаю, что я созрела. В прошлом году я просто со знакомительной целью как бы все это осматривала. То есть там ребята, такие же, как мы с вами, выигрывали гранты на 300, на 500 тысяч, даже на 1 миллион выигрывали. Это все реально. Главное, чтобы была идея. И вперед, воплощайте ее. И желание, и вера в себя. И прямо сейчас мы посмотрим видеосюжет с данного форума.
Иволга. Расскажите нам о нем поподробнее. Мы хотим знать, как там было. Юль, можно я расскажу? Да, конечно, да? Поволжский федеральный округ для ребят делает такую большую толчок такой большой, можно так сказать, к развитию своих проектов, конечно, к знакомству. Давайте я начну вообще с чего, да? Так как я являюсь режиссером, я учусь на режиссера, естественно, я попала в смену «Культурный бум». Это потрясающая смена. Ребята, у нас было около 150 человек, получается, все с Поволжского федерального округа. Это было незабываемо. Мы жили в палатках, мы кушали за одним большим столом, то есть мы друг другу все накладывали, настолько были все близко друг к другу. Это не передать словами. Даже то, что ты едешь, 10 дней ты живешь в палатке, да, такие условия, очень все было хорошо. Самое интересное, что на форуме было 9 смен, в которых я была «Культурный бум», «Патриотизм» и очень-очень многие. Но самое интересное, что у нас приезжали ребята из Китая, была Волга-Ци, и я тоже себе нашла одного друга, он с китайской провинции, его зовут Сянь, мы до сих пор с ним общаемся, поддерживаем отношения. Я считаю, что Иволга – это замечательный толчок для развития не только молодежи, да, но и своих проектов. Вот я хочу тоже немножко о своем проекте рассказать. Я поехала с проектом, назывался «Be the Best», «Будь лучше», но так как он на английском... Будь лучшим, да? Да, так как он на английском языке, мне сказали, что нужно переделать название, и мы сделали название «Разговор за закрытыми дверями». Этот проект направлен на ребят, подростков с реабилитационных центров, которые нуждаются в поддержке, в помощи. Вот. Я надеюсь, что именно в этом году уже пойдет реализация этого проекта, и студенты Чувашского государственного института культуры помогут мне в этом. Мы всегда поддержим. Да, это разумеется. Да, это очень интересно, очень здорово. Самое приятное, что в рамках этого форума был организован фестиваль «Доброфест». Сначала, да, у нас был кастинг, то есть мы приходили, показывали свои таланты, пели, танцевали, да, стихотворение. Я спела и прошла кастинг. Я пела в роще, пела соловушка, прошла кастинг, и нас вывезли в город Самару, организовали сцену, и мы на площади, получается, выступали для людей, для жителей города Самары. И тем самым мы собирали деньги для детей, которые попали в трудную жизненную ситуацию. Это было очень интересно. Также приняли участие в кастингах, в стихотворениях. То есть всегда мы везде были на сцене. Даже когда приехали, сказать то, что вот, студенты Чувашского государственного института культуры молодцы, да, здорово везде принимали участие. Привезла я туда около 5 грамот, наверное, да, 5 грамот только за участие, за проект, за то, что вышло на федеральный этап. И, конечно, хотелось бы сказать большое спасибо за нашему институту, потому что я звонила и говорила, допустим, Геннадий Николаевич, мне нужна ваша помощь, срочно мне... Проректору. Да, проректору, срочно мне отправляйте там на письменное там не для разрешения что-то от института. И было очень приятно, что наши преподаватели, они в свой выходной, быстрая реакция, в свой выходной бежали и прислали мне эти письма. Вот. А об Иволге, конечно, хочется сказать только, ребята, это круто, надо туда ехать с проектами, обязательно с проектами, потому что реально выиграть свой проект. Даже, я считаю, я немножко совсем не доработала, еще бы немножко, и я бы тоже выиграла грант. Я писала грант на 300 тысяч рублей, но я надеюсь, что в этом году у меня все получится. Вот как раз я хотела спросить, поедешь ли ты в этом году с этим же проектом, с каким-то новым? Да, обязательно. Я только за, самое первое, уже хочу заполнить заявку на Иволгу и поехать с этим проектом. И еще один написан проект, тоже в рамках института. Вот, с вовлечением, конечно, нашего Института культуры и искусств. Ну что же, Юля, Люба, расскажите нам немного о проекте «Театр в палате». Слышал, у вас появился новый проект. Расскажите о нем. Давай, начинай. Этот проект выиграла наша одногруппница Юлия Касаева. И суть этого проекта в том, что мы ходили, наши театральные труппы из наших одногруппников, и мы ходили в отделение Республиканской детской больницы и показывали спектакли для детишек. В общем, знаете, как самое интересное? Заходишь ты в палату, да, там маленькие детки, и заходишь такая симка: ребята, привет, ребята! И у них так замирает сердце, они смотрят на тебя, они верят в тебя, а ты видишь их улыбку, тебе хочется еще больше творить. И вот у меня был такой случай, его как раз записали тоже в рамках проекта. Девочка лет, наверное, 9, очень больная, сидит, я к ней подхожу: привет, ты меня узнала? Она такая: да, она очень грустная. Я говорю: я Симка. Она такая: да, здорово. Я говорю: почему ты плачешь? Она говорит: у меня все болит, я болею. Я говорю: ты что, не надо плакать. На самом деле я пришла к тебе фиксиком из мультика ради того, чтобы ты не плакала.
заплакала, видишь, там лежит болтик под столом. И так повезло, что как раз под столом лежал болтик. Она говорит, видишь, я говорю, это нолик тут лежит. Я говорю, и он мне позвонил, сказал, что ты постоянно плачешь. Я говорю, поэтому я к тебе пришла. И знаете, идешь по больнице, да, по разным отделениям, видишь счастливые лица детей, прижимаешь их так близко к себе, обнимаешь, и это невероятное ощущение, когда ты понимаешь то, что счастье не в деньгах. Правда, когда ты понимаешь, да, видишь улыбки, когда родители подходят, тебя обнимают и говорят спасибо, выкладывают свои фотографии. Это незабываемо. Самое интересное, что там были дети, конечно, постарше, которым нужен был особый подход, да, допустим, дети уже 12-14 лет, к ним уже не подойдешь, так, эй, привет, я Симка. Да, вот как раз Юля, она устроила квест, да, ведь? Да, я была Розочкой из троллей. Вот, мы устраивали квест. Дети, даже взрослые дети, несмотря на то, что у нас программа все равно рассчитана была на более младших ребят, взрослые с не меньшим энтузиазмом тоже выполняли все там конкурсы, в общем, пели, танцевали с нами. И самое главное, что вот после каждого вот этой вот программы и спектакля дети становились счастливее, они уже мы уходили, видели их улыбки, это просто непередаваемо, и хотелось все чаще и чаще к ним приходить и радовать их. Да. Девчонки, спасибо, что посетили и рассказали нам о своих проектах. Это, думаю, вы помогли зрителям почувствовать в себе веру и вдохновиться на свои проекты, возможно. Еще раз говорим вам большое спасибо. И завершаем мы нашу программу роликом о данном проекте «Театр в палате». А вам, дорогие зрители, мы желаем всего хорошего. Прощаемся с вами и до встречи. До встречи. Sometimes we come last, but we did our best.